Вспомнила, что хотела побалакать. <laughs> Чую, что то возле двери телен, ну так же зашуршала. Думаю, наверное, посылка пришла. Я маечку заказала. <laughs> Нет, там три майки в наборе. Ну, лифчик не спортивный, и тот другой. Ну, это я меряла. Блин, сейчас покажу те две еще. Точно такая же серенькая. И какая-то черно меланжевая вот так бы сказала. А шо? Как раз в тему. девочка, ну я ж не продаю, я просто поделилась. Так богато написали, дайте ссылку. Я не знаю. Ну, нам, я ж, бля, мне слов не хватает, я не хочу, ну, обижать. Яку ссылку? Я ж их не продаю, я себе купила и вам показываю. Хвасталась просто. Ну, знала, что будете спрашивать, то ну, сказала на Амазоне, показала, как называется. Неужели вам тяжело сделать скриншот и ну, набрать в Амазоне там такой-то лифчик там это. Из Украины. А что в Украине ж нема Амазона? Может, я не знаю, Алиэкспресс, может, такие там продае. Я ж знаю, что нема в Украине Амазона. Дайте ссылку на Амазон, я в Украине живу. Раз ты не можешь сделать скриншот, поставь на паузу. Выпиши ручечкой название. Я ж, ну, показала этикеточку. Не, я понимаю, что, конечно, там разные женщины разных возрастов. Вы ж тоже поймите, ну, вы что же поймите, у вас так богато, я бы... Кинь, кинь ссылку, куда, як я ей кину. Я не продаю ничего, я просто хвастаюсь. Что хотела? А, еще хотела одну тему затронуть. есть такие периоды, что мошенники вот эти вот, которые разводят женщин на деньги, замолкают. Как-то мне никто не пишет. А есть периоды, они как-то возобновляются. И даже в мене там, в ТикТоке, привет, красавица, в Фейсбуке одна и та же фотография под разными именами, правда. Даже не ну, утруждая фотографию поменять. И они все хотят познакомиться, все генералы, эти доктора и военные, вдовы, все вдовы, конечно же, жены погибли в автокатастрофе. Это сказка такая. Они даже не заморачиваются, чтобы поменять сюжет. один и тот же. И он сам воспитывает ребенка, он военный, он сейчас либо на корабле, либо он где-то там еще где-то там воюет. И вот они сейчас возобновились дуже много, потому что мне женщины начали писать. Когда я им скажу, что это мошенник, они обижаются. Чего ты так погано про людину? Ну, я бы, ну что, я не хочу их разочаровывать, что мне, я не знаю. Я к вам обращаюсь, женщины, кто меня смотрит. Если вы переписываетесь, а если вам 60 плюс, І вам пише генерал. Ну ви ж подумайте, що вам буде писати генерал, воєнний красавець, америка... обично американці. А зараз у них пішла мода шотландці, і що почали писати. Ну ви ж подумайте, ну що він вам буде писати. Валя, мене скоро жде, значить. До мене їде американець. Я хочу в тебе спитати, як ви общалися з Стівом, бо мені теж предстоїть така сама встреча, Американець Ком не їде, я не відветила. От вам тоже зараз через екран скажу: він до вас не їде, американець не поїде в країну, де війна. По пути, коли він буде якоби до вас їхати, його складуть в плен. Ну, Помініть мої слова і потім мені напишете. Они заморачиваются, его вкрадут в плен. И значит, отберут у него телефон и все карточки. У него нет денег, нет телефона. Но ему иногда дают пользоваться телефоном. И вот он вам может, значит, написать там. И он там будет вам писать, что он там, а, спаси, помоги. Деньги нужны. Ну, конечно, у наших женщин денег нет. Они говорят, денег нету, нет. У нее нет денег. Она же думает, что она сейчас замуж за принца богато выйдет а у него денег, потом они, значит, такой у них план, они говорят, у меня адвокат есть в Нью-Йорке, там где-то еще, позвони ему, и вот, чтобы он с тобой связался, в общем, ты должна позвонить по этому номеру, дают номер телефона, и вот ты по тому номеру телефона звонишь, и у тебя съедают ну, все деньги, что у тебя есть на этой карточке, ну, все-таки у них уже последний ход, раз ты тебя ничего не возьмешь, То вже хоч з телефона заберуть себе гроші, пише одна теж, вона мене знає зараз. З одного аккаунта на TikTok в особисті, з другого в особисті, одне, друге, потім в Фейсбуці мене нашла і там пише. Піздець. Скажи Стівену, каже, попроси Стівена, нехай спасе цю людину. Треба позвонити по цьому номеру телефона в Нью-Йорк адвокату. Це мій жених, він попав в плен. Ну, це все, все, що я вам сказала, теж один к тому. І щоб Стівен позвонив. Коли я все об'яснила, вона, ні, вона ще обідалася. Чого ти так погано про людину? Дай фотографії, я говорю, своєго жениха. я фотографии, Я ну, это, набираю в гугле «Узнать человека». Как надо сделать? «Узнать человека по фотографии». Раз в гугле. Сбивать. Раньше это можно было за бесплатно в гугл делал. Сейчас он цены делает. Потому что с этого начали брать деньги. И там куча сайтов, которые за твои деньги скажут тебе, это человек мошенник или нет. Может, есть такие бесплатные, но в основном попадаются платные. С меня сайт потребовал 20 долларов, чтобы я выяснила, мошенник этот, мошенник или не мошенник. Я эту женщине пишу. Я не буду платить 20 долларов, но я вам и без сайта скажу, что, ну, это мошенник. Она не хочет в это верить. Она не хочет в это верить. Она влюбилась уже полгода с ним, год, год переписывается. Год, скажи, переписывается. И он год с ней переписывается. А потом он попадает в плен, и он денег. А потом она мне пишет, ой, да ладно, то я так, писав, то и писав. Алюша, как у тебя дела? Ну, я еще должна с ней в фейсбуке там еще переписываться, рассказывать, как она дела ей. Я на ну, это потратила там где-то полчаса, если не больше. А потом еще, как дела с ней переписываться? Да если ты так с ним переписывалась, типа тебе пофиг, а что ж ты тогда пишешь чужой это, людині и озадачиваешь ее? Чужую незнакомую людину. Чтобы я до человека подходила, а слышь, позвонил мужику, вообще, бля, пиздец. Если он так тебе не важен. Ой. Мы так быстро завести, это пипец. Вот. Так що я ліфчики не продаю, труси не продаю. вже там і труси обосрали. я їх не продаю, цепитися. Я купила і посовітувала. Ну, Ви ж можете подивитися. Ну, Ні-ні, це ж не те, що Валя сказала, треба купляти. Мені взагалі не холодно, не жарко. Я з цього нічого не маю. Я просто хвастаюсь, що я купляю. Мене завели трохи розпаминання. Так що, дівчатки, коротше, нема принців, генерали не пишуть жінкам у Фейсбуці. Льотчики воєнні не пишуть жінкам в ТикТок. Якщо ви хочете, щоб. Я не знаю, а що, я вам все розказала. Ну, Ви хочете, щоб допомогла я. Ну, в Google заходите і в гуглі набирайте. узнать человека по фотографии. Хочешь, платы там 20 долларов тому сайту, там можно, ну, вы что он и сделаете, вы скриншот сделать не можете. Я вам просто рассказываю сейчас продолжу, он прет при. Просто, если у вас такая ситуация, вы женщина 55. Плюс, у вас не модельная внешность. Хотя и с модельной внешностью девочка тоже попалась. Я ей помогла. -то... Ну, короче, ладно, не буду. Вы не модельной внешности. Вы женщина среднестатистическая. 55+. Плюс. И вам вдруг, извините, морковка, в Фейсбуке, либо в ТикТоке, в Инстаграме еще ни разу не чула, в основном фейсбук и TikTok. Вам вдруг пишет красивый американец. Вот прям красавцы они обычно. Ну, не алкаши, красив... ну не то, что там красавцы, но такие представительные мужчины. И вид пишет, что он, значит, какой-то либо генерал, военный. Что вы еще люблять, На корабле моряк доктор, доктор, еще они любят, вот, доктор. И вот, значит, вин, привет, дорогая, как у вас дела? Я увидел твои фотографии, я увидел твой, ты прекрасна, я хотел бы с тобой познакомиться. И потом он тебе каждый день пишет, как дела, как твое утро, как твой вечер, там, и на русском они пишут, чи на яком, наверное. А, мне, а мне а даже на украинском пишет. За ошибками на украинском писал в ТикТоке. Я их блокирую и даже жалуюсь, потому что ну, надо хоть как-то бороться. Я вижу, какой-то ну, мошенник мне пишет, вот такой, я назову их мошенником. То я захожу на его аккаунт и пишу жалобу, что это мошенник. Ма вот. И в Фейсбуке так само. Ну, не всегда, иногда просто тут. убрать, да и все. И значит, он с вами переписывается, переписывается. И вам так, так приятны его слова, вам так приятно его ну, внимание. И вот бачите, может и погоду, вот переписываться, год. И у вас даже нет задней мысли. Он такой, бес... он такой бескорыстный, он... он же денег не просит. Он входит в доверие. Потом он Настільки в вас влюбився, що он до вас проїде в Україну, в Польшу, ну, дівчата зараз в Польше, в Германії, От туди я до, до тебе буду їхати. Не буде до вас ніхто. А, хто вам пише, дівчатки? Вам пишуть нігри і індуси. Ну, это бізнес такой. Сидять вони чи з дому чи де чи це в них якісь офіси, я не знаю, конечно же. Но переписуються з вами это, мошенники. И потом я будто бы он едет до вас, он попадает в затруднительную ситуацию, что-то с ним случается, и потом он просит деньги. А вы настолько в доверии уже к нему, что у вас даже не закрадается ни малейшего сомнения, что нужно этому прекрасному человеку помочь, потому что он же принц, он же принц, видишь, хороший человек, он меня влюбился по фотографии, на меня женится, и все будет прекрасно. Вот о чем я хотела поговорить. Да, вот я как затихнуть, а потом опять, короче, пошла волна. Ну, короче, сейчас я так поняла, волна. Видите, у меня даже в этом лифчике даже не видно, что сисить. Ну, одна больше, другая меньше. Видите, хорошо держит. А я еще один. Я купила такой же, только такой темный, такой какой-то он, не темно, а такой бордовый. А вторий, купила ще одна, один производитель, називається Делімара. Нічого вже писати не буду. Корічнівий, теж класний. А, жінка пише, ну спасі, я вже купила той спортивний. Ну нічого, ну тут перший чорний, так він теж класний. Чого ти, не розстраюся, купи другий, купи як я, два. От чорний спортивний, що на перехресті, я на пілатес і вот, на свою ходьбу. А этот, ну, повседневный, настолько я его не чувствую, мне нигде не жме. Он вот это копчение, что его пошили, ну, индивидуально для меня. Прикоться просто розмір я свой не знала. А другая пожиженщина, я купила, я опять же я виновата, я купила, ну, значит я кажу, купляй, я ж не заставляла куплять. Я купила, мені не підходить. От я впевнена, що прямо вам не підходить, бо розмір ви неправильно свой взяли. Не свой розмір взяли. Так, багато мислів в голові крутиться. А тут только що я прям читала. А я ці китайські не купляю. Я купляю там якийсь там, вона этот, якась фірма. Я так изучила цей вопрос, и я вам можу сказати з уверенностью даже. Ну, наверное, на 99%. Що ті ливочки, которые шьют у то -от для фірменні, 65%, от, вакуал, допустимо, допустим. Вот, мне кажется, они шьют на одном и том же заводе, с одних и тех же лекал. Просто там это Вакуал, а здесь уже, какие ну, есть, неизвестный Суракал. И ничего что не найдет, что это за фирма. Она еще такая, это, подпольная. Я рылась, рылась, и не мая, И там кто-то тоже интересовался, кто этот производитель. А там Одни пишут Индия, другие пишут Китай. И прямо, ну, это, концы теряются. Ну, подпольно что-то там. Ну, прямо они шью из тех лекал, я уверена, вот этого вакуала, который 65 долларов стоит. А я купила за 30. Это, по-моему, 32. 4, нет, 30 это 30. Все, девочки, сказала вам. Наверное, все. Сейчас вот это, это, Стивен будет его варить. А потом будет в духовку. Я вам покажу, что с нас дождь будет, наверное. Все, спасибо за внимание. Всем пока. До новых встреч.